Акла Индиш всем, дорогие земляки, разрешите поздравить вас из самого сердца нашей Родины, города Москвы, со столетним юбилеем Чувашской Республики. Чувашия — это край 100 000 песен, вышивок и узоров. Чувашия — это место, где я родилась, делала первые шаги, где научили меня читать, писать, трудиться, дружить и любить. Здесь живут мои родные и близкие мне люди. Это земля моих предков. Здесь чистый воздух, зеленая трава, поля. Все это пропитано неповторимым запахом Родины. Здесь можно на время остановиться и отдохнуть от забот и проблем. С Родиной у меня связаны самые нежные чувства. Я очень сильно люблю свою малую Родину. Она бесконечно дорога мне, ведь она является частью России, большой великой державы. От всей души поздравляю соотечественников со знаменательной датой. Желаю хранить нашу историю, традиции, язык и передавать это богатство подрастающему поколению. Пусть любимый край будет вечно молодым, цветущим, красивым, а жизнь каждой семьи будет наполнена душевным теплом, радостью и уверенностью в завтрашнем дне. Счастья и здоровья вам на долгие годы. С праздником!